Ви доброволець одного з батальйонів, який зараз дислокується на Донбасі, саме в Донецькій області. Розкажіть, будь ласка, ви, сам, ви самі з Донецька, ви донецький підприємець. Як ви потрапили в цей батальйон і чому ви вирішили бути добровольцем? Як я потрапила батальйон? Я родився. Они проходили без оружия, без масок, без камуфляжа. Они проходили абсолютно мирно. Контент... С вот флажками украинскими, с украинскими, цвета украинского флага. И все это было мирно в течение какого-то времени. Пока нас не стали преследовать и бить люди в камуфляже, в масках, с битами металлическими крутами, с цепями. Они просто стали приходить на наши мирные акции и избивать людей. И были смерти, и зарезали одного парня. Это все было и неоднократно. Отдали, ну, скажем прямо, милиция Донецка абсолютно ничего не предпринимала в защиту людей. Два, последняя акция, которая проходила 28 апреля, сотрудники МВД которые должны были обеспечить мирную акцию от негодяев, ощутить от негодяев, от, негодяев, от преступников, вооруженных, вооруженных там, палками, битами, цепями. Они просто ушли в сторону, и эти негодяи накинулись на людей и избивали безоружных людей, абсолютно которых в руках ничего не было. Это положило край, и некоторые люди, которые в состоянии, Скільки у вас було от таких добровольців, які зібралися саме з Донецького? І на сьогоднішній день повірте, дуже много людей з Донецька бажають желають в по довгі. А яка ваша мотивація особиста? Можете сказати? Моя річна мечта, це жити цивілізованої в країні, цивілізованими законами, як ну, будь-який людина, ну. Тут милиция должна служить государству и народу, защищать народ, а не в интересах олигархов и криминалов. Где судьи и прокуроры будут верховенство права ставить во главу, а не желание также власти и денег. Вот хочется жить в нормальной цивилизованной стране, цивилизованными законами. Угу. Вот это желание побудило Скажіть, будь ласка, от ви з того часу, як ви приїхали от в цей населений пункт, де ми зараз перебуваємо, це одна з таких найбільш гарячих точок на Донбасі. Що ви бачите з боку місцевого населення? Як воно взагалі на вас реагує? Як воно реагує на, ну, тобто, на те, що бойовиків фактично було вибито звідси? 11, ну, коли ми приїхали, це було, було місяць тому, звісно, нас так, запас. Очень дружелюбно с Они боялись, они не понимали. Им говорили, что мы якобы будем их терроризировать, убивать, грабить. Ну, я не знаю, что им говорили. Но очень надраженно они к нам относились. Буквально через неделю, после общения с людьми, ну, люди почувствовали, увидели, что абсолютно... тут, чтобы охранять их от любых посягательств на их жизнь, на их здоровье. И буквально ну, две недели прошло, наше, когда сколько, ну, мы находились тут две недели, буквально через две недели я буду удивлен, как стало меняться отношение со стороны мирного населения к нам. К нам стали относиться более уважительно, с пониманием. Они стали даже многие радоваться стали, что наконец-то возвращается нормальная, человеческая, мирная жизнь без всяких ограничений в э, виде комендантского вот часа, когда люди не могли в течение двух месяцев, например, сыграть свадьбу. За этот месяц уже две свадьбы сыграны. Люди появились такую возможность. Они очень радуются. Они очень радуются тому, что это все происходит у них в разном Я скажу больше, приезжают люди из Славянска, вот мы с ними встречаемся, беседуем, А ваша родина як от сприймає те, що ви тут, і те, що ви доброволець? Вони вас підтримують? Ну, угу. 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 ну ви найближчим часом ну, ви будете до переможного кінця, чи ні, яка вам? Well.